Качество продукции, качество коньяков э, при смене производственной площадки не изменилось. Хочу немножко остановиться вот на составляющих это э, качество, именно нашей продукции. Наше предприятие оно не пошло по легкому пути других крымских производителей, которые ушли со своими торговыми марками на другие мощности и начали разливаться на других заводах на территории Украины. Наше предприятие создало э, с нуля, возобновило технологический цикл, закупило новое оборудование на новой производственной площадке и фактически построило новый завод для того, чтобы выпускать качественную продукцию. Но э, не хочу сказать о том, что качество коньяков, оно в первую очередь определяется не только требованием ГОСТа, нормативной документации, а больше э, теми людьми, которые его производят. Э, я ну, ответственно как бы, говорю о том, что люди, которые делали его в Крыму, сейчас делают его э, и на территории производственной площадки в ПГТ Щерск. То есть э, мы, получается, пере... ну, лично я переехал и перевезли технологов-купажистов, которые им своими руками готовили коньяки в Крыму. Также надо, ну, считаю необходимо остановиться и на технической стороне вопроса были полностью воспроизведена технологическая цепочка производства коньяков Украины. Что оно подразумевает? Это и большой емкостной парк, фильтрационное оборудование, холодильное оборудование, две новых линии розлива. Получилось перевести из Крыма, которые разливали наши самые массовые торговые марки это АйПетри, и крымские отборные. И э, также немаловажно, что успели, смогли перевести э, самое ценное в конечном производстве это конечные спирты собственного производства и марочные коньяки. Это основа, это гордость, это то, что э, мы считаем самым ценным. Очень хорошо, что это получилось сделать. И углубляясь немножко в технологию, в, каждом, в каждой продукции, которая выпускается, в каждой бутылке конечной продукции, которая выпускается на ПП Щорск, есть доля коньяков крымского происхождения, которые были выкурены, заложены и выдержаны на нашем предприятии. Таким образом, наши все торговые марки, они имеют какое-либо отношение в название Крыму. То есть это Айпетри, вершина Крыма, Крымские отборные, Корона Крыма. Все так или иначе связано с Крымом. И поскольку там осталось, в каждой бутылке мы имеем частичку Крыма, они, я считаю, что могут называться именно такими торговыми марками без изменений. Кроме того, что мы возродили, восстановили производство коньяков на новой производственной площадке, на новом заводе, также хочу отметить, что производство получило дополнительный, можно сказать, толчок, дополнительное ускорение. Значительно увеличился ассортимент выпускаемых водок, возросли продажи по некоторым торговым маркам и Представленным на стенде водок, запущены новые торговые марки водок, и планируется выпуск еще различных видов алкогольных напитков. На этом мы не останавливаемся, то есть качество, качество продукции не имеет предела. Постоянно есть планы развития, планы улучшения, планы увеличения продаж и производство. Поэтому мы стараемся, чтобы наши слова о том, что качество продукции не изменилось, не расходились с делом.